Приветствую вас, друзья, на канале TrendShop. Хочу вам порекомендовать стимулятор улова Fish Hunt. Обеспечивает двойной эффект. Привлекает рыбу в одно место с дальнего расстояния. Обеспечивает клев, вызывая дикий аппетит даже у сытой рыбы. Стоимость всего лишь 149 рублей, и одной упаковки хватает на 3 раза. А это на целых 3 рыбалки. Заказать Fish Hunt вы можете по ссылке в описании. Подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх, делитесь этим видео с друзьями.